Ну и так, друзья, вот мы обжигаем эмаль в очередной печке для отправки последующей ее заказчику. Тут у нас дровница, тут внизу у нас воздухозаборники, а вот здесь у нас каменная каменка. Мы открываем, видите, там железо красное, камни тоже будут красные. Можем делать закладку стальную вместо камней сюда, тоже будет интересно. Вот тут у нас паровый затвор. Налево пойдешь, в каменную каменку попадешь, направо пойдешь, в стальную каменку попадешь. Вот так. А сюда можешь подливать так для арома всяких процедур. А тут у нас еще вот такие вот заслоночки конвективные. Бжик, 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 бжик. Вот так закрыто, так видели, открыто. Все просто и все надежно. Вот так. Так что, друзья, берем и покупаем.